как больно от разлуки, как странно хорошо. Казалось, все навечно, но год уже прошел. В сомнениях и раздумьях о странности любви, то в небо уносящей, то стелющей вниз. И ты немногословно, не торопишь встреч, и что-то ускользает, чего не уберечь. И что-то между строчек немыслимо горчит, и слишком все спокойно в пустующей ночи. Зачем все так случилось? К чему-то был пожар? Но выжженные чувства похожи на плацдарм. И если так в начале, чего нас ждать потом? Наверное, растеряем, а может, обойдем. Как больно от разлуки. Зачем-то все случилось, чему-то был пожар.